Вы на канале «Это вкусно». Сегодня готовим джем из клубники. Сейчас, когда сезон ягод в разгаре, самое время подумать о заготовках на зиму. Я покажу вам два варианта приготовления джема из клубники. Один без загустителей, а второй с пектином. Для джема без загустителей я взяла 500 грамм клубники, 300 грамм сахарного песка, 2-3 столовые ложки лимонного сока. Клубнику я хорошо промыла и просушила, только после этого буду отрывать хвостики. У моей клубники хвостики удаляются легко, так как она очень спелая. Но если вам удобнее отрезать ножом, отрезайте. Клубнику сразу разрезаю на небольшие кусочки. Я хочу, чтобы в готовом конфитюре оставались кусочки клубники, но если вы хотите, чтобы у вас получился однородный джем, то не нарезая, пробейте массу погружным блендером. Обязательно подпишитесь на мой канал, чтобы не потерять этот рецепт, и нажмите на колокольчик, тогда вы точно не пропустите следующие видео. Нарезанную клубнику я засыпаю сахаром, перемешиваю и добавляю лимонный сок. Если сока нет, добавьте 5 грамм лимонной кислоты. Даю клубнике постоять примерно полчаса, чтобы она пустила сок. У меня на канале есть замечательные несложные рецепты приготовления желе и джема из вишни. Можете посмотреть, кликнув по ссылке в правом верхнем углу. Клубника пустила сок, ставлю ее на плиту и на небольшой мощности довожу до кипения и полного растворения сахара. После этого начинаю уваривать. Клубника при этом поднимается в кастрюле, поэтому изначально берите кастрюлю побольше объемом. Пену, которая собирается на поверхности, я снимаю и регулярно помешиваю клубнику, чтобы не пригорела, потому что она достаточно сильно кипит. Джем в любом случае немного потемнеет, потому что карамелизируется сахар. Уваривать нужно до тех пор, пока джем не загустеет. Время зависит от количества клубники и от того, какой густоты вы хотите получить джем. Только учтите, что при остывании он еще больше загустеет. Можно проверить густоту, положив ложку джема на блюдце. Если он не растекается и остается след от ложки, значит джем готов. Банки и крышки у меня простерилизованы, поэтому я могу разливать джем. На уваривание у меня ушло 15 минут, но у меня было всего полкилограмма клубники. Если клубники будет больше, то может уйти от 20 до 30 минут. Вот такой джем стал на следующий день. Он очень густой и ароматный. Если вам не хочется ничего долго варить, то второй вариант джема для вас. Клубнику пробиваю погружным блендером до состояния пюре. Еще один рецепт желе из черной смородины можно посмотреть, кликнув по ссылке в правом верхнем углу. На полкилограмма клубничного пюре 250 грамм сахара, 15 грамм пектина. К пектину добавляю 2 ложки сахара из общего количества и хорошо перемешиваю. При использовании пектина обязательно смешивайте его с небольшим количеством сахара, иначе он просто схватится комком. Остальной сахар добавляю к клубничному пюре, размешиваю и ставлю на плиту. Варю я всего 5-7 минут с момента закипания. Пену, которая собирается, можно снять. Всыпаю пектин и быстро размешиваю. Варю еще 2 минуты и разливаю по стерильным банкам. После того, как джем остывает, он становится гуще. Его можно мазать на тост, добавлять в каши и запеканки. Он очень ароматный и вкусный. За счет того, что он варится недолго, сохраняется яркий цвет клубники. Мои любимые желе и джемы смотрите в этой подборке, все очень вкусно. Понравились сегодняшние рецепты? Поставьте лайк этому видео и не забудьте подписаться на канал «Это вкусно».